Так, всем привет, что я могу сказать. Начал проходить испытание, и, ну, это просто капец. Мне тупо попадаются боты в испытании. И, подивите, три поражения. Сейчас, Ща, сейчас я вам покажу повторы цих боев. Вы офигеете просто, что это такое, я сам не понял. Просто стоят АФК, просто АФК тиммейты. Я не знаю, что это за дичь, но, блин это как какой-то просто капец. Ну, точнее, они не АФК, но ну, они баты. Они, ну, максимально плохо играют. Просто максимально. Давайте начнем с первой катки, да? Повтор, подпишитесь на канал, поставьте лайк. Сейчас мы все эти три каточки рассмотрим по бирику. Я, я тут особо все моменты не буду, я перелистаю, ну, допустим, так. От, дивіться, я тут просто всіх сам убиваю, а вони ну просто особо нічого не роблять. Я хотів записати відео, як я хожу турнір. І я, ну, грубо говоря, почав записувати, а потім розумію, що це ну, фігня взагалі полішає. Ну, додаю, тут Макс проносить м'яч, це, ну, і моя ошибка тут теж є. А от тепер тут далі, давайте дощкаємо. От, гляньте, примат, только що, Гляньте. От я йду тут у, у, убиваю потихоньку всіх. Дивіться. Що робить Примат? Примат бере і Макс кидает на, на прихід прямо до, до м'яча. Ну, ну от є ум. Нема. Гляньте, тепер він йде єлі-єлі ФК. В цей момент. Едгар. Дивіться, що в цей момент делает Едгар. Дивіться. Д -д Дивіться на Едгара. Я зробив 2 кіла. Що делает. Эдгар в цей момент. Нихера. И, и я еще тут плюс забываю гол и равняю счет. Дивіться на Эдгара. Что он делает? В нифига. Він взяв, напрыгнув и ушел. Примат тоже ничего не делает. Гляньте, он просто бегает. Шо это? Гля-ля, К нему подошла Макс. Я это сначала не бачу. Глянь, примат опять дом яча кидает Макс. То есть, что это такое? Я это сначала не бачил, а вот подивился повтор, и я охренел. Ну, типа, как так? Здесь, здесь, мы проиграли, да. Теперь давайте подивимся еще, еще, один повтор. Ой, сейчас, сорян. Второй повтор. Ну, я просто офигел от этого. Я хотел записать нормальный видос. Там, де я прохожу із питання. А в відтоді я, я це навіть не смог зробити, тому що ну це просто камон. Ви, ви подивіться. У тут зараз на втором бою це взагалі буде ржака. Дивіться. Дивіться, дивіться. Дивіться. Едгар стоїть. Можна, дивіться, перелистую. Едгар просто стоїть. Можна забрати м'яч, він просто стоїть. Він не бере м'яч. Що це? Подойдите, он никого не атакует, он бьет мимо. Подойдите, что он делает. Просто слывается. Смо -смо смотрим дальше момент. Динамайк, посмотрите, что он делает. Подойдите. Что делает Динамайк в цей момент? Что он делает? У меня тут возмущение полным ходом. Идея я понимаю, ну, уже когда дизлайки, потому что понимаю, ну, что это? Что это? Ну, здесь, здесь просто повезло, но ну, тут нам все равно сейчас забьют гол. Ну, потому что тут особо выдержать не это. Чи не забьют? А, не, не. Нам тут сейчас не, не, не забьют, потом забьют. девиться что делать. Ну, да, вот сейчас забьют. Ля-ля. Что это? А, не, вообще не. Ну, там в конце, наверное, не помню уже. Подивиться, что он делает. Просто слився на, на ровном месте. Дальше идем. Дивите, что он делает? Да нифига. Особенно. Ну типа, блядь, сливается. Ну просто, это капец. Ну гипер, непонятно зачем. Дивимся дальше. Ну тут, тут нам сейчас идем. Дивимся. Ну тут забывают, да, потому что просто снесли. Просто вони ничего не делают. Теперь даемся, останній бой. Третій, да? Я тут вже замість бази взяв Фенга. Да, дивимося, повтор. Я просто сам ахерел от того, що, ну, происходит в Бравлі. Типа, в испытании грають бати. Зараз я ще в ці... ну, зайду в, її, в їхні профиля, подивлюсь. Дивіться. тут сейчас посередині боя з Броком, така интересная діч почнеться. Подивіться, сейчас Брок просто от... Отмотаю назад. Подивиться. Просто нихера не сделал. Подивиться. Ну, Динамайк хотя бы накидал. Непонятно, зачем Динамайк зашел. А теперь на Брока, блядь. Он просто взял и пошел на Джеки. И просто умер. Подивиться. Блядь, шо это? Я тут хотел забыть, но понимаю, что я тут не, не забью. Потому что, ну, вот уже обратно начинаю кидать дизы. Бо розумію, ну що, що це кап здається? Десь мене зараз убивають, але це, ну, це пофіг. Ви подивіться, що роблять мої тімейти. Дінамайк. Він що атакує якось? Ніфіга, подивіться, що это було. Дивіться. Зараз Динамайк просто візьме і піде до мене. Він вообще зараз не атакує. Він просто взяв, пішов до мене і потом вернувся обратно. Нафіга. Подивіться, що це? Що це? Шо это? Просто шо это? Ну тут, тут, тут даже слов комментировать нема. Дальше. Сейчас, Ща, я не помню. Цей момент. Где-то тут, че, Сейчас секунду. Я я, я я не помню, где этот момент. Сейчас сейчас сейчас. Где-то тут, Наверное. О о, вот это мой в цей момент. Давіться, брок просто став. Подивіться нахер, просто став. Ну, це просто камон, це ну Це бред. Теперь дивиться еще дальше. Динамайк просто ничего не делает, просто стоит. Цей ультует мимо. Идет на френка. Динамайк просто вот тут внимание. Просто стоит. Вин, він кидает тут, подивиться, что он делает. Сейчас забывают. даемся Він кинув, раз отошел. Кинул. и дивиться. Він кинув назад. Зачем він кинул назад? Брох поперся просто на это. А динамайк кинув динамиты назад. Зачем? Подивиться просто. Що это? Теперь давайте їхні профиля подивимся. Я просто не понимаю. Не, так це, це реальные участники. Вони знаходяться в кланах. Ну просто в них трофеи капець какие. Це реальные, да, просто вони в кланах. просто что это за невезение что это такое ля глянь, ты кто под по, по тысяче трофеев чуваки попадаются Шо это в мене сорок тысяч почти а я скоро буду апать когда и ну кстати так маленький спойлер летом на стримах приходите я буду апать и сорок тысяч и потом еще пятьдесят тысяч тоже запушить в планах есть. Вот. Что это такое? Чуваки по 3000, тысячи, по 6000 тысяч мне не попадаются. Хотя в меня 40 тысяч кубков. Что это? Как это объяснить? Я не знаю. Шо... В меня одно осталось катка. Сейчас я пойду скатаю. Ну. Просто камон. Типа, ну, слов ма. Нема слов. Что это такое? Что это был? Со слов нема, правда. Слов нет. Вот, вот это, ну, ну, за, зачем в танке ты? Зачем? Что это было? их Да тут где-то. Ну что вот это? Не, ну здесь, здесь, конечно, чаще еще мой правтык есть. Тихо. Отхилиться надо. Сейчас, сейчас, сейчас. Ай, ладно. Я ну тут, ну тут мой правтик тоже є, но ну, тут хотя бы пацаны дивиться, по нормальному почали играть. Ну, я просто в шоке. що шо это такое? Ну ш -ш -ш шо вот эти три катки, які до, -до, -до цього були. Це що было вообще? Ай, блин, забивают гол. Да, ну тут, конечно, я чуть правтикав, и вони, ну, ну знову ж таки, що это? Ну, это просто капец. Я на туриках обычно всегда в, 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 всегда выигрываю. А это просто, ну вот нифига. мяч сейф. Сейф мяч, боже. Глянь, стоит АФК. Глянь. Просто стоит. Просто стоит. Просто стоит. Знову ж таки, гля, шо это? Просто стоит. Я... Сказать, что я в ахуе, это просто ничего не сказать. Он просто стоит. Глянь. Глянь-то. Просто стоит. Что это? Что это за бред? Просто стоит. Глянь-то, просто стоит. Это шо? Четыре катки подряд. Я слив. Четыре катки подряд. Кто-то стоит АФК с моей команды. Какого хера? Я все понимаю. Какого хера? Что это? Ну, типа блять ну сейчас пойдем откроем яйцо и стар халявный сейчас я получу тут с чуть-чуть чтобы хотя бы у видеошота приятное было так подпишитесь на канал поставьте лайк также подпишитесь на мой телеграм канал ссылочка в описании под видео будет там будет время стримов. Летом на, начинаются стримы. Не забываем про це. Стримы будут каждый день. Кстати, а ну-ка, Годзилу база. Мы, кстати, уже почти 15 гемов добыли. Завтра, в принципе, маем добыть. И Годзилу база, я думаю, мы заберем тут без проблем. Так, то старт дроп. Открываем. Сверхлетки, ну понятно. Дальше идем. Так, еще один стардроп. Опа. Скин на макс. Ну, конечно. Плохой скин. Например, какие-то крутые, но то ладно. Так, у нас яйцо. Трехлетки. Понятно. 200 монет. Понятно. Так, все, стардроп, останний. Ну, редкий, понятно. Ладно. Что, на этом видео буду заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Всем пока-пока и удачи.